Хозяйка Мандычева Инна Геннадьевна, магазин ее собственный. Теперь она выкупила в седьмом году, в 2007, подвальное помещение. Вообще, еще до этого, на в несколько лет тому назад. Так долбало этот наш дом, что мы ни днем, ни ночью покоя не находили. Что там делалось? Мы видели, что там они рубят и колонны, и все это в магазине, и в подвале. Везде организации, куда мне обращались, говорили, она хозяйка, не вы, она купила, и она, я это купила, я это заплатила, я то, я. Перекрытие подвального помещения сейчас держится на наружных несущих стенах. И внутри там есть несущие стены. Но колонн нет. Думаю, как же так? Нет колонн. И э, строители нам говорили, здесь никакие отбойные молотки, ничего не поможет. Нужны микровзрывы. Вы представляете, что такое микровзрыв? Если под нами выработки, 200 метров глубиной, шахтные выработки, пустота. И, и, и дом старый, дом... Дому 53 года. Это начальник управления жилищного хозяйства Донецкого городского исполкома. Значит, дом, о котором сегодня ведем речь, он существует э, десятилетия несколько несколько десятилетий существует 53, да. 53 года год. полвека существует в процессе строительства первый этаж предусматривался под размещение нежилых помещений там находилось главное информационное управление донецкой области подвал использовался аналогично этими службами э, перед этим там по моему астроном э, шахтер. шахтер был шахтер. да шахтер. астроном шахтер то есть, есть сегодня сегодня драматизировать ситуацию о том что там предаварийное состояние или еще что-то такое, мы не можем сказать об этом. Потому что есть заключение, есть заключение, я рассказываю дальше, подождите, есть заключение Гаска. Есть сегодня все нормативно-правовые документы по данному помещению. Есть все. Этот центр, главный информационный центр, в свое время с 1996 -го года это помещение продавалось троекратно уже, три раза продавалось люди, которые там живут, я думаю, что они, наверное, с пониманием отнесутся к тому, что там произошло. То есть встречались с инициативной группой, да. Продажи, которые там происходили, от нас они не зависели. Я имею в виду, в плане они через республиканский фонд госимущества проходили, продажи эти. Значит, управляющие компании на сегодняшний день подано исковое заявление в суд о восстановлении и возврате данного помещения в собственность территориальной громады города Донецка. Значит, я встречался с собственником этого помещения Мандычевы. Мы определились. Она ни в коем случае не приступит без полного понимания и согласия по этому посту. Да? да тихо, но ну не надо говорить глупости, я извиняюсь. Она не работает. Можно выехать в любое время и проверить. Значит, мы на сегодняшний день ожидаем решения суда по этому вопросу. Это первое. Второе. У нас по городу, посмотрите, 99% дома, которые выходят на главные центральные улицы, имеют аналогичную ситуацию. То есть везде практически размещены нежилые помещения, которые занимаются торговлей там, и различными направлениями. Фундамент разбивать. Значит, в отношении фундамента, понять. без вас, без нас никто его разбивать не будет. Без везде... Мы без нас, мы мы добьем, мы ляжем. Пусть, мы мы Пусть закончится. Значит, без нашего согласия, без решения суда Мандычева, еще всех заверяю, не приступит ни к каким работам. Все, точка. А вопрос можно? Я, том, что есть прием, мы вы прием. Понимает, Я принимаю по вторникам каждый. Э, невозможно говорить. А еще мегафон возьмите и давите. Если вам нужны ответы, я на них отвечаю. То есть есть в установленном порядке приемы всех руководителей, в том числе и моим, как заместителя городского головы. По вторникам в 10 часов. И все вопросы мы рассматриваем. Валерий Александрович принимает, даже управляющий компании. Вот, почитаю. По 10 Это не